Я, Богдан Владимир Владимирович, 1957 года освободился из особого режима 39-й колонии Губник, Винницкая область, 6 числа, 6 августа 2015 года. Сейчас я нахожусь в Голосиевской пустыне возле монастыря на 12, 12 августа 2015 года. Расскажите, пожалуйста, о 391 статье. Как она у вас появилась? Я когда отбывал наказание, у меня было 15 лет лишения свободы за убийство, меня из Еленовки 52-й по половине срока перевели именно в 25-ю колонию. Я добивался в Страсбург, писал жалобы, и когда меня перевели в 25-ю колонию, мне сказали, тут просто к нам не попадают. Отсюда жалобы не пишутся, жалоб здесь нету. По прибытию ко всем строго. Но меня посадили сразу в штрафной изолятор. Ольховский есть такой, был. Вот ОНБ, отдел надзора безопасности, пришел и начал меня бить палками, перевоспитывать. Били очень сильно. До этого меня никогда не били. Побили меня палками вечером. А утром я, когда дали кушать, я объявил голодовку. И мне сказали, у нас голодовки нету, вызвали на пятачок, такой, в штрафном изоляторе, и насыпали много еды плохой, и заставили есть, стали бить палками. Я не выдержал, когда били, и одел Гордиенко, Вадим Владимирович, короче, этот бачок на голову ему. Но меня стали бить, я не знаю, я как-то одел кашу ему на голову, и на меня вызвали сразу маски-шоу. Затащили в комнату пыток тогда была, Комната в рай» написана. Стали бить палками, забили наушники киянками и издевались с перекорами. Там более ста палок мне дали. Я весь зеленый был. И как раз был подъем в 6 часов. Гимн Украины. И меня били под гимн Украины именно. И это я был всего лишь меньше суток в этой колонии. Мне вот э, до того было непонятно, куда я попал, это ад. Попал, бьют, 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 заставляют, ничего, руки за голову, побежал, побежал, не думай, бразь, здесь жалоб нету. Все, вопросы нету, ты тут забудешь за все, ты за все здесь забудешь, бразь. Ты попал в красную зону, здесь беспредел. Освободился из колонии 39, Губник, Винницкая область. 6 августа 2015 года. Дали мне направление в Краматорск, Донецкая область. Я не смог туда поехать, добраться, не смог, еще и деньги потерял. 18 лет отсидел без выхода. Путаюсь, ни разу не. С 97 -го года я не был на свободе. Путаюсь еще, не был в супермаркете, тяжело. Пришел в департамент, они говорят, едь туда. Я говорю, я хочу остаться. Пришел в монастырь, меня поселили как паломника в Голосиевске и хочу решить, что я не скрываюсь, не уклоняюсь, что я пойду в милицию и я хочу зарегистрироваться. Пока я уехать не могу или здесь остаться, буду решать вопрос. Очень сложности много. Скажите, пожалуйста, по 391 -й -й. статье вас преследовали, если я не ошибаюсь, после вашей публикации в интернете о бесчинствах, которые происходят в 25-й колонии. Скажите, что вы написали и в каком, написал... в каком издании, где это можно найти? Я обратился в ООН, значит, жалобу отдал в руки, что там беспредел, бьют. А вообще были выборы, когда я приехал на 25-ю колонию, снимали нательные крестики вот такие, чтобы, он не повязались на время. И я написал на бюллетене протест один, что нельзя это беспредел. Меня сразу закрыли, больше в колонию не выпустили. Били, пытали, отправили на Сокаль до три года крытую. Вот. И мне оставались там месяца, и меня опять завезли и добавили срок именно за вот это обращение, чтобы я не обращался никуда, не жаловался, ты за нашу колонию растрезвонил везде, что мы тут такие плохие, так мы тебе дадим просто срок. Дали мне три года. Хочу я этого или не хочу? В момент суда мне оставалось 75 дней до свободы. Мне дали новый срок после того, как 15... И 18 лет я отсидел с звонком. Вот сейчас я вышел, 18 лет отсидел, с 1997 -го года. Скажите, пожалуйста, когда вас обвиняли по 391. статье, то прежде вы, наверное, стали злостным нарушителем режима содержания. Какие За какие дисциплинарные взыскания вас подвергали? Взыскания были простые, давали. Значит, объяснительные только под диктовку. То есть я запомнил по существу заданных вопросов, поясняю следующее, что я такого-то числа, такого-то месяца, время нарушил, сидел на полу, допустим, обмывался по пояс холодной водой в неустановленное время в штрафном изоляторе. То есть заставляли писать, и их сложилось очень много таких. И, значит, ШИЗО, ПКТ дают запросто. Пишут, надо нарушение. Заставляют писать по ранее заготовленным материалам. Скажите, пожалуйста, какой продолжительности время, самое большее, вы отбывали дисциплинарное взыскание, не выходя из камеры? Вот, то есть 5, 7 лет. И как, об это произ... как это происходило? Значит, мне давали ДИЗО, потом ПКТ, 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 ДПК, накрытую три года, скрытой дали новый срок. Добавили по 391, приехал в новую колонию меня в ДПК, закрыли, хочу или не хочу. И всего лишь год я пробыл на открытой, всего лишь на все. Это в губнике. На, на, нахожусь сейчас возле, возле монастыря Голосеевского. Меня поселили как паломника на три дня, чтобы решить вопросы. Вот. Я, значит, пишу сказки на первом православном, православие Орх.ру, сказки про Иванушку Киевского. Вот, он боюсь против Гарри Поттера. Дали мне направление в Краматорск. Я не смог туда добраться. Еще потерял деньги. Вот так вот случилось. Вот сейчас денег ни копейки нету. И мне в департамент говорит, ты должен ехать в Краматорск. Хочешь этого или не хочешь? Я все-таки прошу, ищу сейчас, что я не хочу туда ехать остаться. Хочу пойти в милицию, отметиться, я не скрываюсь, ничего, я хочу нормально жить. Но куча препятствий здесь одних. Меня гонят прям только в Краматорск. Я родом с Изюма, я не из Краматорска, у меня там никого не знакомых нету в Донецкой области. Я не знаю, как Бог даст, так и даст. Позвольте вернуться к обвинению по 391 статье. Скажите, пожалуйста, пытались ли вы обжаловать дисциплинарные взыскания, и если да, то куда и какие были результаты? Значит, я пытался, все записано, исходные номера, ответы такие, вот пишешь за одно, отвечают за другое, даже что не спрашивал. Все, куда я только не, не обращался. Прокуратура, вот, верх, по правам человека, при себе жалобы, десятки ответов, таких это не к нам, обращайтесь в прокуратуру, мы не, мы, мы не можем втручаться в свидетели в судов. Я не смог добиться апелляции, восстановления сроков, мне повезли в Харьков но отказали в восстановлении сроков по уважительной причине. Мне когда судили после операции на легком и на печени, после катувания на 25-й, судили по беспределу. Я не то, что убирать не мог, я двигаться не мог. Меня заставляли паутину без очков убирать. Заходят в камеру и говорят, плохо убрал. А как лучше убрать? Как? Взяли и налили воды. Ха-ха-ха. Получишь срок. Хочешь ты этого или не хочешь? Давали срок, значит, коротко. Говорит, то, что тебе дадим срок, это понятно. У тебя выбирай 5 лет добавим или три. На выбор, минута времени. Я говорю, я не хочу. Они говорят, если ты не хочешь, получишь 5. По 345 статье второй части. То есть сбил шапку, оторвал погон. Это происходит запросто. Иду на прогулку, меня толкают в спину. Я лечу и тут на контролера, и это все снимают, шапка сбитая, все, доказать ничего не могу. Ну, мы тебе дадим якобы шанс до трех лет, три, может, не дадут, ты должен отказаться от уборки зафиксировать, чтобы ты знал. Короче, мы тебя будем судить за уборку. Злостное невыполнение законных требований администрации. А мне оставалось 75 дней до свободы в момент суда. Я бы туалет бы убрал. Ну, ну, свобода, 15 лет отсидел, ну какое, зачем, мне за уборку дают, и такие глупые общие фразы всем. Я не буду убирать, это нарушает мои права. Да за собой убирать, ни зазорного нету, в грязи никто не хочет жить. Какие права, какие, мол, человеческое достоинство унижает? Нет, это все вранье. Сейчас я освободился, не запил, не загулял, не скрываюсь, ничего, хочу все усилия предлагаю остаться на свободе. Заезжал даже в департамент Мельника 81, меня приняли и говорят, ты должен в Краматорск ехать. Ну, если тебя тут где-нибудь возьмет, реабилитационный центр или что, то значит тогда мы будем что-то решать. А так езжай по закону туда. Я говорю, у меня нет денег, я потерял. Ну, поищи где-нибудь. Я зашел в храм рядом стоящий, меня накормили, дали 30 гривен. И я сейчас нахожусь в Голосиевской монастыре. На три дня меня поселили как паломник. Как паломника. За эти три дня я хочу стать на учет в милицию. Буду добиваться, пытаться созваниваться. Приехал, доповедальщик был в Борисполь. Елена Павловна. Она говорит, я ничем помочь не могу, набирает смотрящего за городом. Приехала машина, меня поселили в какую-то квартиру, там, пожил там. Вот, ничего там, ни, никакого без приключений, ничего. Ну, надо ехать отмечаться. И вот я поехал в Киев. Сначала в департамент, сейчас в Голосеевском монастыре, как паломник на три дня. Скажите, пожалуйста, вот вы отбывали наказание по 391 статье. Если бы была у вас возможность такая обратиться к народным депутатам Украины, поскольку сейчас в парламенте зарегистрирован законопроект, который фактически отменяет эту норму, что бы вы им сказали? Я, я бы сказал им по факту, прямо своими словами. Пусть пересмотрят все дела на 25-й колонии по 391-й. У всех одни и те же слова. Отказался от уборки, потому что это мое достоинство унижает. Это вранье. В грязи никто не хочет жить. Я даже уборку сделаю в туалете, потому что я там живу. Все за чистоту. Это вранье. Они скрывают. Игнорируют. У всех одни и те же слова дежурные в приговорах. Ну нельзя так. Это вранье, ложь, лицемерие 25-й колонии. Ну никто не хочет пересматривать. Никто. Должны пересмотреть по факту, что это беспредел. Заявить. Это явный беспредел на 25-й. И никто не хочет вникнуть. У меня есть ряд немного пожеланий в обращении. Значит... Я верю, что все-таки должно правда победить. Мы строим новую Украину. И я обращаюсь к депутатам, что не, не давайте нарушать закон на местах. Они его перекручивают. Спрашивайте постороже. 25-я колония у всех, у всех на устах. Все знают, но разрешают издеваться над людьми. Но это люди же. Издеваются полностью. В штафном изоляторе передвижение руки за голову побежал только бегом, унижение, руки на стену поставил, не разговаривают, палками бьют, профессионально, больно, сильно. Раньше забивали в наушники, сейчас ставят солдатики. То есть с камеры на целый день должен стоять на коридоре. Это пытка. Именно ряд солдатиков выстраивают и стоят. Так то якобы в изоляторе. Ну, живешь на коридоре стоя. Я Бордун Владимир Владимирович. 1957 года рождения. Освободился 6 августа 2015 года, отбыл 18 лет без выхода, освободился из губника 39-й колонии Винницкой области. Выжил, благодаря мне Бог помиловал, я сейчас возле купели. Вот это шрамы у меня, делали операцию на печени и легком, и ждали, чтобы я умер. Делали через неделю, делал профессор Замятин в таракальной терапии Харьковского, Харьковского института. И Хирный, начальник колонии, говорит, мы все ждали, что тебя похороним, гроб хороший сделаем, стопку выпьем за упокой, а ты выжил, моли Бога, что он тебя помиловал, став свечки теперь всю жизнь Богу.